Потому что отставка генерального прокурора ⁇ это часть политических торгов в том числе между Народным фронтом и блоком Петра Порошенко, действительно ничего на сегодняшний день не мешало рассмотреть этот вопрос. Мы к Гройсману подходили несколько раз, он нам рассказывал о том, что то он смс отправил, тот не ответил, то он его пригласил личным звонком, тот не приехал, а потом мы вдруг узнаем о том, что у нас генеральный прокурор очень сильно занят, он занимается вопросом, оказывается, покушение сегодня, которое произошло утром, Виктории Вайцы, хотя на самом деле этим занимается СБУ. То есть очень много всего интересного, я думаю, что И это будет тоже важный момент. Отметить, что на самом деле Шокин-то в отпуске не был как таковом, он появлялся неофициально, неофициально на работу, то есть он практически постоянно был на работе, находился, управлял процессом. Это нам просто так преподносили информацию, что он в отпуске, чтобы вот это время, пока был этот месяц, вообще в принципе отставка не рассматривалась. Чего ждет э, на самом деле Петр Порошенко, или чего ждет э, блок Петра Порошенко, или частично блок Петра Порошенко, я думаю. Во-первых, снятие накала с политического кризиса. Возможно, тянут ситуацию для того, чтобы были какие-то моменты в торгах с Народным фронтом, и третье, это, конечно же, Петру Порошенко выгоден этот кандидат. И на сегодняшний день точно не в его интересах этого кандидата снимать. Я вчера была в шоке, когда услышала на правоохранительном комитете от двух представителей блока Петра Порошенко. Одних, один из них, Юрий Луценко, сказал, что так вообще Шокин все, что мог, он делал, на самом деле он оказывается даже, просто ему не давали это делать, то есть он оказывается у нас реформатор. А второй представитель блока Петра Порошенко сказал о том, что а может вообще подумать, и зачем эта отставка? Ну тогда нужно было, тогда была такая ситуация, он подал в отставку. Сейчас ситуация изменилась, так может нужно отставку вообще отозвать? То есть для меня это вообще полный шок. Я очень сильно переживаю, что вся эта ситуация может превратиться в фарс, похожий на отставку с правительством, который был.